Сегодня я покажу вам, как сделать таких попугайчиков. Ладно, для начала берем листочек бумаги, главное квадрат. Я беру 20 на 20 сантиметров. Складываем вот этот кончик до вот этого кончика, складываем вот эту линию. Главное складывать ровно и плотно. Раскрываем. Тут делаем то же самое. Раскрываем, переворачиваем, делаем вот эту линию до вот этой линии, складываем вот эту линию. Раскрываем, делаем вот так, и тут делаем то же самое. Вот эту линию до вот этой. Вот так. Раскрываем, делаем вот так. Теперь вот эти кончики складываем в центру и складываем вот так. Или же, когда вы сделали вот так, вы просто делаете вот так и делаем тоже. И получится точно такая же конструкция. Теперь смотрим на вот эту штучку, не на вот эту часть, и складываем вот этот уголочек. И вот этот уголочек. И вот эту часть складываем вот сюда. Теперь все раскладываем, переворачиваем. Складываем вот так и вот так. И сгинаем вот так. И вот эту часть тоже сгинаем вниз. И все раскладываем. Теперь вот эти линии поднимаем, делаем вот так. Переворачиваем и складываем вот так. Теперь берем ножницы и отрезаем до вот этой линии. То есть делаем вот тут. Отрезаем. Раскрываем и делаем то же самое. Обратно вот эту конструкцию. Должен получиться тут надрез. Если оно вот так, то есть если вы не поняли, тогда когда оно вот тут, ничего страшного. Вот эту часть отгибаем вот тут, а вот эту часть делаем вот так. Опять получается вот этот надрез. И вот эту часть поднимаем вот сюда вверх. И опускаем вниз. Тут вниз не опускаем. Мы просто поднимаем вверх. И все. Обратно переворачиваем. Теперь нужно тут засунуть палец. И сделать вот такой вот кристалл. Типа такого квадратика с вот такой вот линией. Теперь загинаем вот так. И загинаем вот так. Раскладываем. И
вот эти части засовываем вот сюда внутрь. Вот так. Такую же самую конструкцию делаем с вот этой частью. То есть делаем вот так. Складываем вот так и вот так. Раскрываем и части опять складываем внутрь. Вот так и вот так. Теперь переворачиваем. Смотрим. Когда вы складываете, у вас получается вот тут такая штучка, то есть такой-то треугольник. Не делаем. Складываем это с вот этой стороны. Делаем хвостик. И вот так. Я тут что-то не... Простите, сейчас все поправлю. Можно было эту часть просто здесь. Теперь вот эти части отгинаем вниз. Вот этот кончик складываем до вот этой линии. То есть делаем вот эту линию. Складываем вот так. Ничего, когда оно сюда, оно и так согнется. Главное, чтобы оно было вот тут. И теперь вот эту часть складываем вот сюда. И загинаем. Теперь складываем вот так. Раскрываем, загинаем вот так. Вот так. И тут понятно, то, что тут 3 части. Берем одну часть, вот эта часть остается вот тут. И загинаем вот так. И вот эти части загинаем вниз. Получается первая крылышко. Мы не загинаем вот эти части вот сюда внутрь. Мы их просто вот так сгибаем. И переворачиваем. Тут делаем точно такое же крылышко. Вот так. Вот. Теперь берем вот эту лапку, опускаем вот так вниз. Получается первая лапка. Точно так же делаем с вот этой стороны. Теперь делаем клювик. Тут есть вот такое отверстие. И вот эту часть вот так опускаем вниз. Тут делаем, поднимаем, этого не сгибаем, просто треугольничек. Вот эту часть складываем вот так, отгинаем и складываем вот так. Теперь тоже чуть треугольничек раскладываем, вот эту часть опускаем вниз и складываем. Попугайчик у нас готов. Всем пока!